Друзья, приветствую вас на своем канале. Сегодня мы будем готовить супер закуску под пиво. А под пиво у нас пойдет закуска с таких ингредиентов. Как вы видите, у нас помидоры, огурчики, зеленый лучок, петрушечка, сыр, лаваш, капусточка. Ну и, естественно, консервная баночка у нас с лососем. Ну, как вы видите, мы уже приготовили все ингредиенты, нарезанные нам. Сейчас мы будем начинять наш лавашек под отличную закусочку на пиво. С чего мы начнем? Сейчас мы будем майонезиком помазывать немножко лавашек и будем растирать. Много майонеза не надо, а то потечет и поломается раскиснет. А нам надо, чтобы он был плотненький. Дальше мы берем немножко капусточки, не соленая, ничем не заправленная, просто капусточки. В эту капусточку мы сейчас будем ложить укропчика немножко с петрушечкой. Будем добавлять сюда сейчас лучок тоже сверху по чуть-чуть добавим помидорку и три кусочка полукольцами нарезанного огурчиком потом берем сырок и сейчас мы положим немножко нашей рыбки кусочками. Будем вилочкой поправлять. И еще можно. Потому что рыбка даст очень приятный вкус. Сейчас мы будем его заворачивать. аккуратно прижимаем пальчиками. Вот так все. И фиксируем. Я уже хочу кушать. Сейчас, Зимочка. Еще недолго осталось. Сейчас мы будем заправлять сосисочкой наш лавашик. Потому что рыбки мы взяли мало, а сосиски у нас остались. А пива много, надо чем-то закусывать. Ложим сюда сосисочку. Также мы заправляем карфусточкой. Сосиску мы ложим под низ. Также продолжаем укропчиком. Также лучком также продолжаем ложить помидорки наши, сырок, пару штучек и будем опять-таки заворачивать. Вот такие вот у нас получаются замечательные лавашики под закусочку нашего пива. Рекламу пива мы не делаем. Теперь мы начинаем самый главный процесс, ребята. Теперь мы будем зажаривать их до золотистой корочки, чтобы они были хрустящими. Немножко прижимаем лопаточкой. Долго не держим, потому что они могут подгореть. И будем переворачивать. Реально. Да. Ждем. Смотрите, как они поджариваются, хрустящая корочка становится. Будет бомбезная у нас закусочка. Смотрите, какая у нас получилась очень оригинальная и вкусная закусочка. Не забывайте ставить лайки, подписываться на наш канал. Вас ждут очень много интересных блюд. Пока-пока.